Ух, такие ветер на дворе. Значит, я себе в сотне придумала пенсионер развлечения. Опять едем за конфеткой. Ой, Стивен, такие деловые ходы, крыло машины. Ой, шины это накачиваю. Значит, что мы себе придумали? Опять за конфетками. А что нам делать? Нам не с пить этот лимончел по вечерам, понимаешь? купим конфетки, потом заедем в Костка, скупимся, и я заеду в American Eagle, куплю себе черные джинсы. Хочу такие черные моменты. Мне раньше нравится, не, ну и сейчас нравятся American Eagle джинсы, но я таки бачила, их можно купить более разнообразней в Заре. В Только не в том Энчендеме, где мы сейчас будем. Он там вечно какой-то пустой. В Кенеса. Какой-то якийсь... такой большой Энчендем. Но почему-то он сюда пустой. И такая, смотри, вроде бы и много одежды, а она какая-то негодная ну, не вся. Какой-то отстойный. Вообще этот Мол, куда мы едем, он уже умирает. Стивен говорит, я заметил, когда Мол умирает. Мол это типа торговый центр для объясню. Если мол умирает, то кажется, слишком много ювелирных магазинчиков. И вот точно вот в цей тоже заходишь, по ним видно, что он уставший, старый. И куча стоят, короче, таких ювелирных магазинов. Не таких вот ну, нормальных, где ты можешь купить. А вот именно, сейчас так выражусь, для афроамериканцев. Я культурно выразилась тут толстые цепи блестящая всякая такая фигня все таке крупная блестящая дешевая вот, вот такие Pandora, Steven. Oh. What is that here? Yes. <laughs> oh, what <laughs> are вот вкусные? Delicious. Coffee brittle. Da. Want one of those? Da. And one. One more California brittle. No. Yes. What? California brittle. Two. Yes. Именно что это? It's like California. Да, uh, no. it's like, but it's um, the, see the blue. Не сукров. А, окей. Anything else? I think yes. yes, okay. We'll yeah. get whatever you want, я хочу такие момы, только чтобы тут не закачивалось, чтобы оно, я не знаю, блядь, по-другому оно было. Какие я хочу момы, только не такие. У не знаю, часа, куда я тут полюбить. Я не могу вижу мед перебирать. Такие но не такие, девочки, какие мне нужны? Вы поняли, что я хочу? такие распиздятые такие, ну чтоб под широкие вот такие кроссовки, вот такие распиздатые мумы, понял? Широкие какие-то такие, как сказать, пидорастические. Ну такая, ну что с в них не то, правда? Модница, это, скажите, что мне надо. Кто понял, что я хочу и что тут не так? Значит, одна фурнитура, господи, как она называется? Украшения одни. все и тут, пожалуйста. Не украшения. А, неприятная на уши у меня был такой халатик. это очень неприятно оно как-то цепляется за ногтики за всякие зацепочки я так и вообще не хочу yeah. Это очень красиво выглядит. Я только не хочу, но оно красивое. Короче, без акции тут ничего не хочет забрать. Только лишь тогда акция, тогда э, ну, как и желание про, ну, появляется появляется людей. То и то хорошо. А я по полной стоимости, то это очень дорого и не хочется куплять. Такая фигня. Такие приятные. Очень классные, приятненькие. Состав не знаю какой. Что тут хлопок? тут надо гориться? За... Ну, но очень классные. У меня тапки вот такие. Ну, все красиво, комплектик. Ну опять же, у нас все по полной стоимости. Это без акции. По акции взяли бы, без акции нет. 65 долларов. Это дорого. С вот такими штаниками, как у меня, пижамка полностью. Такая фигня, такая фигня красивый. Ну, это классный, мне совсем не нравится. Зовсі. Чем у меня руки такие ощупаю, мне оно неприятно абсолютно. Такое классное. Я забыла, как оно модал или как это так говорится. Это приятненько. Серенько вот такая. Такая симпатичная. Но те, что я дивлюсь, тут немає. Я побачила у них на сайте очень красивую пижаму. Но я тут її не бачу. Она мне дуже понравилась. И Стивен даже согласился. Но я то, что я не... Он сам сказал, что ну, по акции тут будет забыто. Ну, типа, покупай без акции, я тебе куплю. Она, по-моему, тоже 70 долларов 67 -то. Она такая сделана в виде рубашки мужской. Такая рубашка, вот вверх, да, получается, рубашка, как мужская, и широкие штаны, типа таких. я так хочу. Ну, короче, на ее. Иду. До да, Стивена уже потеряла. Поломался у меня этот браслетик. кто помнит, он мелькал у меня в видео, и недавно меня еще кто спрашивал, это Пандора. Стивен подарил мне на, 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 день рождения, еще в Лас-Вегасе. Я уже один и браслетик обосрала, он был, То вот тот 100 долларов, а цей трошки дороже, что был там 120, пускай, да, вот так что. -то. Тот за 100 долларов, который облист через месяц я обосрала, а мне там э, писали, ты купила поддельную пандуру. То есть я в, это, в США, в Лас-Вегасе, в, э, большом магазине, на котором большими буквами написано Пандора. Пришла, купила там браслетики, и купила поддельную. Вот так им мне пишут там бабы. Ну, короче, тут что облист, ну ладно, облист и облист. Я вот цель начала носить. Очень хороший носила, блестит, нравится, маленький, классненький. И он І тут, а, а він напалася, когда я з денчиком гуляла. Я так заметила, він ну, каче падав, я його схватила. Ну, і, ну не потеряла в виду, так. І в курточку в карманчик положила, так вона в мене лежить в курточці. І тут ми йдемо, і мені на глаза попадається пандура, а я вспоминаю, що цей браслетик у мене в карманчиці. І кажу, ти воно в мене є цей браслетик. Він каже, пошли, зайдемо, кажу, щоб не відремонтирували. Угу. Сраку по раху. Второй раз. Пандора, хуйня, бижутерия. Дорогая говняная бижутерия. А она, коже, посмотрела, нашла в чеке, там по номеру телефона. Да, действительно, у них купили все, все, ну как, претензий нету. Но мы не ремонтируем бижутерию. Ну, у них там есть... Они продают и ювелирные украшения, золото, там, бриллианты такие. Вот они будут ремонтировать. А бижутерию они не будут ремонтировать. Браслетик за 120 долларов они ремонтировать не будут. Она нам, Она нам дала вам дельный совет. Сходите в ювелирную мастерскую, говорит. Ну, ну без нее мы не знали это, куда идти ремонтировать браслетики. Короче, больше ничего в них вообще куплять не буду, какие-то наглые не знаю, не наглая, то политика, да, такая, как жалы под... у вас там есть, ну, ремонтируйте свои говно. А вот то, что облиться, что же могла его вернуть? Ну, представьте, у Стивена не было времени. Не могла потом на и поехать и вернуть его. Стивен, ну, моча, сутка, туда выкинула вот, его нахуй. ход. Ну, красивый был такой, жесткий, вот так закрывался, так, класс, ну, не такой мягкий. Это тоже, ну, давно уже, в старых видео. И он облизывает совсем. И, короче, вот это, не знаю, выкинуть, что мне с ним делать. Мы приехали в Костка, и мы голодные. И сейчас мы что скупим <laughs> Надо скупиться, а потом поедем по жатушке. у мяса, кунки для мусора, кофе, ликер, снеки, и рис замороженная. Mm, Короче, вот такой сэндвич, такой говяжье либо же сэндвич с курицей вот такой. Может я сейчас это, а вот забру до дому. Вот так называется заведение. Оно открылось недавно, еще месяца нема. Мы сюда никак не могли попасть, потому что тут вечная толпа, вечная, вечная, вечная. Большая очередь, постоянно, аж полиция стояла, регулировала движение ну, машин. Это первый раз попала. Все стоят, это популярное заведение из Чикаго. Все стоят за да, вот такими бутербродами, с говядиной. Ну, тут еще хот-доги популярные. Вот это сэндвич я взяла. Но в основном вот этот, вот этот сэндвич с говядиной итальянский называется. Очень популярный. Толпа бешеная, я не понимаю. Это... Это вкусно. Это не жирно. Не типичная американская еда. Не типичная, но она не жирна, по крайней мере. Все, мальчик сидит. Видно, что проходит собеседование женщина записывает его данные и хочет тут работать Стивен говорит, это хорошее место для молодежи для, для работы Поняла, вот так собеседование прошло Прям в зале, где люди кушают Они силой побалакали Она сказала Мы вам перезвоним Наверное мы уже взяла на работу Это хорошее место для молодежи Чтобы работать Стивену понравилось 35 долларов. 35 долларов заплатили за один сэндвич с курицей и два с, и два итальянских говядины, один большой один регуляр, регуляр, Вже прибиваю на стіну, я календар новий, співаю пісню лише одну, минувся рік старий, поспіх сюди праця рух, В архів старі гріхи, нові ідеї, новий дух, гей на нові шляхи.